여러분, 혹시 낯선 나라의 학교에 가서 하루 종일 단 한마디도 하지 못한 적 있으신가요? 친구들이 웃고 떠들어도 무슨 말인지 전혀 알아들을 수 없고 안녕하세요 그 한마디밖에 못한다면 하루가 얼마나 길고 또 얼마나 두려울까요? 저는 지금 6학년이지만 1학년 때 바로 그런 시간을 보냈습니다. 수업을 이해하지 못했고 쉬는 시간엔 다른 반에 러시아어를 쓰는 친구들과 놀았습니다. 어떤 친구들은 저에게 욕을 했지만 그 뜻도 모르고 바보처럼 웃고만 있었습니다. 이렇게 말이죠. 엄마를 삐삐. 1년이 지나고 2년이 지나도 제 학교 생활은 조금도 달라지지 않았습니다. 그러던 3학년 제 인생을 바꿀 작은 미션이 찾아왔습니다. 그의 미션은 바로 하루에 10번 친구들에게 질문하기. 선생님께서는 뭐해? 이건 뭐야? 같은 쉬운 질문을 알려주셨습니다. 처음엔 질문하기 두려웠지만 미션을 해내면 마이쮸를 준다고 하셔서 용기를 내었습니다. 뭐해? 그림 그리고 있어. 친구의 대답을 들은 순간 그냥 말하면 되는구나 하고 깨달았습니다. 그 작은 질문 하나가 시작이 되어 저는 점점 한국어로 대화하는 것이 자연스러워졌습니다. 친구들과 함께 어울릴 수 있었고 공부도 즐거워졌습니다. 처음엔 단순히 마이쮸를 받으려고 시작한 일이었지만 제가 던진 작은 질문들이 모이고 오며 저의 학교 생활을 통째로 바꿔놓았습니다. 말 한마디 못하던 1학년 우마르는 어느새 말이 많은 6학년 우마르가 되었습니다. 지금은 제가 말하면 선생님과 친구들이 조금 많이 힘들어 보일 정도랄까요? 저는 제 학교 적응기를 돌아보며 모든 다문화 친구들에게 힘이 되는 말을 전하고 싶습니다. 친구들아 잘 들어. 첫째, 한국어를 잘하면 학교 생활이 정말 즐거워져. 둘째, 한국어를 잘하고 싶으면 같은 말을 쓰는 친구들만 사귀지 말고 한국 친구들과도 많이 놀아야 해. 셋째, 겁내지 말고 먼저 말을 걸어봐. 저를 바꾼 건 아주 특별한 것이 아니었습니다. 작은 질문 하나, 작은 용기 하나였습니다. 여러분도 오늘 작은 용기를 행동으로 옮겨보세요. 그 시작이 여러분의 미래를 크게 바꿀지도 모릅니다. Дорогие друзья, вы когда-нибудь были в чужой стране, в школе, где за целый день не могли сказать ни одного слова? Одноклассники болтают и смеются, но вы ничего не понимаете. И если вы можете сказать только одно слово «안녕하세요», каким длинным и страшным станет этот день. Сейчас я 6-классник, но в 1 классе именно так я проводил день. Я не понимал уроки, а на переменах играл только с русскоязычными ребятами из других классов. Некоторые ребята даже обзывали меня, а я, не зная смысла, просто улыбался. Умара пи-пи. Прошел год, потом 2. Моя школьная жизнь совсем не менялась. И вот в 3 классе появилась маленькая миссия, которая изменила мою жизнь. Учитель предложил мне задавать друзьям 10 вопросов в день. Сначала я боялся задавать даже самые простые вопросы, такие как «Что делаешь?», «Что это?». Но узнав, что за выполненное задание учитель даст мне конфету «Маичу», я решился. «Что делаешь?» «Я рисую». В тот момент я понял. Оказывается, все так просто. Просто нужно начать говорить. С этого маленького вопроса все и началось. Постепенно я стал говорить по-корейски свободнее. Я нашел друзей. И самое удивительное, учеба тоже стала приносить радость. Сначала я делал это только ради конфеты, но эти короткие вопросы полностью изменили мою школьную жизнь. Тот Умар,
который в 1 классе не мог сказать ни слова, теперь в 6 классе говорит так много, что иногда и учителям, и друзьям становится тяжеловато. Опираясь на свой опыт, я хочу поделиться советами с друзьями из разных культур. Друзья, слушайте внимательно. Первое. Если хорошо знаешь корейский, школьная жизнь становится веселой. Второе. Если хочешь говорить по-корейски, дружи не только с теми, кто говорит на твоем языке, но и с корейскими друзьями. Третье. Не бойся и начинай разговор первым. Меня изменило не что-то особенное, а один маленький вопрос и маленькая смелость. Сделайте вы сегодня маленький шаг навстречу другим. Может быть, именно этот шаг изменит ваше будущее. Спасибо, что выслушали.